спокойный сон отдыхающих – наша забота. Тысячи мелочей и миллион заботливых рук – Хозяйки обеспечат самым необходимым от постельного белья до создания комфортабельных условий пятизвездочного отеля. Ну а теперь, мы просим вас, вот хотят, видите, вас слышат, пожалуйста. Я хочу сказать пару слов о нашем отделе. Ну, конечно, мы стараемся как можно, иногда немножко не получается, но в этом году, по-моему, наши усилия были направлены на очень нужные вещи, потому что мы старались внедрить систему автоматического приема наших клиентов, отдыхающих в наш санаторий, для того, чтобы все блоки, которые существуют у нас, были связаны воедино. И для того, чтобы человек мог чувствовать себя уютно, чтобы он понимал, что все о нем знают, помнят, и он нигде не будет оставлен. То есть нигде о нем не забудут. У нас, в принципе, как бы дела продвигаются хорошо, но есть некоторые недостатки. Я думаю, что в следующем году мы их исправим, и все будет хорошо, потому что это наша цель, и движемся, как говорится, неустанно. Еще хотелось бы сказать, что ну, можно было бы предложить, чтобы люди работали как-то в направлении э, своих э, коммуникационных отношений с отдыхающими. То есть, э, ну и, наверное, администрация нам помогла в этом. Может быть, устраивала какие-то тренинги, может, какие-то занятия делала. Тоже хотелось бы. Это было бы очень интересно, потому что я думаю, что это, э, это все-таки какое-то развитие, это развитие для... Это развитие для людей тоже очень большое. У нас в прошлом году, в прошлом году, были такие занятия, горничные. Ы, получили, кстати, высокую оценку. И... В этом году вы еще новое белье. Да. Я, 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 скажу, скажу сейчас. Я скажу. Не подсказывайте нашу зону. Да, да. А, а я должна А где а да. стакан? Да, без стакана. Вот вышла да. с микрофоном, стакан, да, да. с микрофоном, стакан да. Да. А не дали. С... Не доработка. Давай, Кстати, да. да. есть стакан. Да. Я не знаю, куда ее. Очень большое внимание уделено э, оснащенности санатория. То есть это только начало. Так как в этом году у нас, как говорится, была хорошая финансовая прибыль, мы купили телевизоры, мы купили э, постельное белье. Э, ну, в общем, короче говоря, этот процесс только начался. И в следующем году, я, я думаю, что мы э, проведем дальнейшее обновление номерного фонда

Обещание выполним, будет хорошо. Вы выполнили? Ну, Обещаю. Мы работаем на пол. Обещаю, и Господь поможет. Обещаю. И Ира, обещаем. Помните, как мы принимали это? Да, всегда Такие были готовы, так и были готовы. Да, и же, и пом... по сей день готовы. Да, мы том, Владимир Дмитриевич, да. Владимир пожалуйста. Учительная да. что приехал <к focus> <в зависание. святые> Как еще а? да, Вы были лучше. Да. Вопросы развития.